На конкурс дети читают стихи. Бурова Екатерина, 13 лет, Малинин, Березка. Морозами застужена, метелями завьюжена, среди ночей и дней. Ты бурей не сторонишься, хоть гнешься, да не ломишься, как парус на волне. Стоишь одна ты, юная, лишь снег холодный дюнами вокруг тебя лежит. Кому утрами мглистыми, ты ветками безлистными, все машешь, расскажи. За речкой лентой длинную, дремучую, былинную, синеется тайга. А в ней тепло и весело, коврами вся завесилась с подветренных сторон. Березке нет участия, и часто-часто снится ей один и тот же сон, как будто ветры южные согрели всю недужную и выпрямили стан. Ей видится, ей слышится, как почки пухнут, пыжатся предвестницей листа. Березка плечи вскинула, и снега ножку вынула, и к лесу побрела.